Привет всем, вы на канале Stock Tesla, с вами Виктор. Сегодня я вам покажу, как буду срезать филенку боковых стоек, порога. Ну, это одно и целое, ну, чтобы вы понимали. Вот. Сегодня будем работать, как видите, на природе, под деревом, прохладно. Ну, как прохладно. Но главное, что не на солнце. Вот. Ну что, начнем. Для этого надо дрель, горелка, сверло на 8, маленький гвоздодерчик. Сначала сейчас высверлим по кругу всю контактную сварку, потом высверлим заклепки. И все это отогреем и снимем. Сейчас я дрель настрою и будем сверлить. Герметик надо срезать, потому что под герметиком есть тоже точечная контактная сварка. Ну и когда греть будете, оно, чтобы не горело сильно. Ну вот под сваркой. Раз, два. Под герметиком. Раз, два. Три. Три точки надо высверлить. Вот одна, вторая, третья. Вот дошли до заклепок. Вот есть контактная сварка, есть заклепки. Вот заклепки желательно где-то троечкой сделать маленькие заходы, потому что заклепки очень твердые. И потом хорошо заточенное сверло троечкой чуть-чуть легонько там, чтобы канавка появилась тут. А потом шестерочкой уже досверливаете. Насквозь ее не надо сверлить, только чтобы шляпку содрать. Потому что если сразу шестеркой сверло гуляет, катается, керно, если взять керно, то керно тоже тупится, очень крепкий металл на заклепках. Beep, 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 beep.
досверлил вот этим сверлом, как говорил, на последнем отверстии оно уже чуть-чуть затупилось. Ну, итого, сколько мы заклепок выстрелили? 2, 3, 4, 5, 6. А, нет, подождите, вру. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. На 17 заклепок хватило сверла. Но она уже подзатопилась именно на последней заклепке. То, что надо было отсверлить. Дальше уже с ним сверлить надо затачивать по новой. Вот. Так что вот так вот. Ну вот отсверлил. Сейчас возьму горелку. Сейчас, вернее, вот тут отрежу. Тут по ровному. Тут прорубаю этим самым торционом. Потому что болгарка сюда не заходит. Вот. Там обрежу. И горелкой отогрею и сниму, и все. Ну, дальше процесс покажу.